Как происходит Она. Ты приезжаешь в лес, у тебя забирают мобильный телефон, деньги, документы. Все, что у тебя есть ценного, ты отдаешь на хранение. там машину паркуешь, все отдаешь, все, что у тебя есть. Оставляешь себе только одежду, там, принадлежности, там, зубная паста, зубная щетка, гель для душа. И все. То есть ты вот как, ну, вообще непривычно. 10 дней медитируешь. То есть распорядок дня такой, как в монастыре. Но ну, я не был в монастыре, но я думал, он такой же. То есть там подъем, по-моему, в полпятого утра, ну, там, где я был. у пятого утра встаешь, там в пять утра первая медитация, потом завтрак, потом медитация. Короче, там медитация, отдых, медитация, отдых. Ты весь день, короче, медитируешь, прием пищи три раза в день. Но это у новых студентов, тот кто первый раз. Тот, кто повторно, кто уже не первый раз, второй и более, то есть считается старые студенты, они кушаю только два раза в день. Первый раз в 6 утра завтрак и второй раз в 12 часов дня. А нет, вместе со всеми, да, обедаешь. А на ужин новые студенты могут скушать яблочко. Обычно выдают два яблока на ужин. А старые студенты вообще ничего не едят. Просто можно попить чаек. Вот и все. ну, естественно, никакого там мяса, яиц, рыбы. Там ничего такого нету. Только овощи, фрукты, там орехи, Масло, ну короче, все очень супер диетично, даже молочных продуктов, по-моему, нету. Вот, и так 10 дней ты медитируешь, у тебя забрали телефон, деньги, документы. Ну, я скажу, очень непривычно. Первый день у меня была паника, когда первый раз был, истерика. И там, ну, я... Ну, обычно 10% отваливается в первый день из, из новичков. Главное перетерпеть вот эту первую ночь, потому что, ну, блин, у тебя все забрали. Ну, попробуйте вообще без телефона один день прожить, прозреть. А то у тебя все забирают, и у тебя ничего нету. Ты не можешь там повтыкать в телефон, ты не можешь почитать книгу, ты не можешь посмотреть фильм. Ну, что, ты медитируешь, погружаешься в себя. Вот так. Ну, очень рекомендую. То есть я был уже раз на Украине, второй раз тоже на Украине, конча заспи, я туда два раза третий раз я уже был в Швеции и вот четвертый раз буду в Грузии. Ну, блин, это ни с чем не сравнить. Ну, я не знаю, это самое прикольное, что у меня было в жизни. Это ни с чем не сравнить. 10 дней. Ну, по сути, ты 10 дней думаешь. Вот просто 10 дней думаешь, медитируешь, понятно, там рассказывают, как правильно по методике буду медитировать развитие видения, как оно есть. Но это ни с чем не сравнимый опыт. А билеты бронируйте на сайте Рубикон.